Всем привет! Сегодня мы наконец-таки открыли наш купальный сезон. Мы сегодня находимся в городке Рибе-де-Сейли. И здесь вот пляж, такая бухта. И мы попробовали наконец-таки водичку. Водичка, сказали, что 19 градусов, но на самом деле прямо таки бодрящая, но вообще не чувствуется, что холодная. Вот. Сегодня вон серфингисты в полном обмундировании купаются, кайфуют. Ну, мы тоже открыли свой купальный сезон, что не может не радовать на самом деле. Очень классная вода. Погодка. По погоде сегодня у нас плюс 30. Ну, наверное, сейчас чуть поменьше, потому что еще утро. Но, тем не менее, уже достаточно тепло. Вот еще парни отправляются покорять на доске волну. Поэтому вот так вот классно. Сегодня мы начали свой денечек. Так что, да, пляжный сезон наконец-таки у нас открыт, потому что с теми всеми фазами нельзя было нормально добраться, поскольку не все рейсы были, а сейчас, когда все рейсы уже есть, уже можно и на пляж ездить. Сейчас мы еще хотим выяснить автобус, который ездит именно на наш пляж, который рядом с нашим городком. Вот, потому что мы поехали чуть подальше от нас, чтобы и город посмотреть, и как раз искупаться. Это как называется Кантабрийское море, как бы вроде бы, вообще Бискайский залив. Ну и там до Атлантического океана недалеко, как бы мы называем это океаном, потому что, не знаю, нам так удобнее. Прикольно, потому что это все равно ощущается по-другому, нежели чем Средиземное море. Потому что мы 1,5 года прожили в Валенсии, до этого приезжали в Валенсию, ну как бы разница есть между Средиземным морем и вот Кантабрийским, так сказать, морем. Ну, на самом деле, очень классно. И воздух шикарный, и погода. В общем, лето началось, ура! Вот такая вот здесь набережная, она такая достаточно длинная. Мы проходили туда дальше, но потом вернулись поближе. Здесь вот домики, отели. В общем, всякий раз. Там вот красивые домики. Тут тоже все это, я думаю, вам покажу. Вот там вот церковь. Но мы решили, что мы оставим ее на следующий раз, потому что мы планируем сюда еще раз вернуться. Вот там вот тоже, скорее всего, очень красивый вид такого вот утесика. Вот у нас есть тут планы еще вернуться. И вот такой вот сам пляж, песочек. Весновая гортензия. Все в цветах. Я уже, в принципе, выкладывала их очень много, но вот тут их реально много. Вот тот вот домик красивый. Это, мы поняли, это отель, потому что там внизу ресторан, когда мы проходили. В общем, теперь мы идем гулять по городу. Да, это отель. Очень красивый. Он издалека прям смотрится, как какой-то замок. Люди гуляют. В общем, сегодня отличная погода. Вот такой вот вид на набережную. Там вот горы видно. Сам пляж. Он такой как бухточкой. Вот там вот получается выход в само море. Все время хочу назвать его океаном. И вот впадает в река. Получается идет приток. Так вот. Оп. И река впадает. Получается, вот там вот по той стороне тоже есть дорога, и вот там вот такие вот домики, вот таким вот видом на реку, получается. Ну, если туда повернуть голову, то также попадаешь на пляж. Здесь вот мужичок сидит, рыбачит, а здесь вот, где реки впадают в океан, здесь можно рыбачить. Получается, в городках, где проходят сами реки, обычно нельзя, обычно там син-муэрте, как бы без убийства можно ловить и тут же выпускать. А вот здесь вот, где обычно реки впадают в океан, здесь уже можно ловить с лицензией, естественно. Потому что в Испании, чтобы ловить рыбу, нужно получить на это лицензию. Смотрите, какие красивые виды, вот там горы. Сейчас мы туда еще пройдем, будет лучше видно. Получается, что город разделяется на две части. Вот эти вот домики, которые идут вдоль моря, получается через реку. Там уже вот основное такое дома, видимо, основная часть, где живут. Разделяет такая вот стоянка катеров, которые стоят, получается, в море и могут спокойненько выйти в океан. Вот там вот мост дорожный. Мы его проходили, потому что автостанция на другой стороне. Ну и посмотрите, горы, какая красота. Какие тут виды. Просто идешь
и наслаждаешься. Здесь все-таки больше коттеджи, больше всякие отели. Такая более современная часть. Такие вот здесь виды. Здесь есть пещеры, но сегодня они не работают, как оказалось. Поэтому мы уже несколько мест себе наметили, чтобы вернуться. Вот знаменитые астурийские, не знаю, я их называю сарайчиками, потому что, по идее, это как бы там, где все для дома хранили, для животных, там корм и прочее. Вот здесь вот даже есть картинка Оррео Астуриано. Тут вот написано о том, что как они там, все это вот конструкции, все это делалось, как бы все это интересно, но это чисто такая астурианская тема, насколько я поняла. Но, в принципе, по северу Испании они распространены, они на подъеме, чтобы влага, там все это не попадало. Вот, так что здесь все вот так вот интересно. И такие вот ступеньки, там можно подняться. Здесь, скорее всего, тоже, наверное, для чего-то приспосабливали это все дело. Получается, вот там вот, да, здесь, конечно, наверное, спуск не особо хороший, я туда прям не пойду, но вот отсюда могу снять. Это тоже река, которая впадает в море, но, видите, она сейчас не очень в таком расцвете своих сил, потому что очень маленькая. А вот там вот это здание, там вход в пещеры, какой-то арт-музей или что-то такое. Ну, сегодня мы туда не попадаем, поэтому оставляем на следующий раз. Такие вот горы, красота. Ну и вот такое интересное сделано приспособление, на все написано Рибадесея, и вот там вот можно такой оп, в виде экранчика. Прикольно. Что там случилось, кто-то там едет скорая. Ну тут вот уже такие вот улицы, такие вот домики, балконами интересными. Где-то тут рядом церковь. Сейчас пойдем на звук. Здесь тоже должна быть какая-то площадь. Ну да. Много тенька, что очень радует. Лавочки, кафешки. На самом деле время уже обеденное, поэтому людей не очень много. Вот и церковь. Прям мы хорошо на нее вырулили. Сейчас подойдем ближе, посмотрим. Она такая не совсем готическая. Тоже красивые. Дома такие, более уже старые. Такой небольшой городок. В нем меньше 6 тысяч живет. Он, получается, делится на новую часть, та, которая прибрежная часть, и вот такая вот более старая, которая с более старыми домами, церкви. Вот. Неинтересно сделано, но и сам собор. Очень красивый и очень необычный. И снова цветы. Вот эти очень красивые. И фиолетовые, и переходящие в голубые. А вот Ayuntamiento. Поскольку сейчас проходит месяц гордости, естественно, флаг тоже повесили. И вот флаги Испании, Астурии, города и Евросоюза. Такой вот тычок со зданиями. Там вот, кстати, реконструкция идет. Мы вернулись уже к набережной вдоль реки, чтобы проходить вокзал. Здесь вот такой вот выступ в виде кормы корабля, это правильно будет. Здесь также плавают рыбки. Вот, и тут тоже идет набережная, но только уже вдоль реки. Здесь есть такой памятник, гребцы. Здесь, кстати, очень много там таких вот, как они, каноэ называются. И вот пловцов здесь вот памятник, там что-то написано даже с датами, годами, наверное, рекорды. Да, рекорды
именно на этой реке, какие были поставлены рекорды на этой реке. Вот, ну, вот такие вот красивые виды. Ну вот и все, вот такая вот у нас прогулочка сегодня получилась. И купальный сезон открыли, пляжный сезон открыли, а по городу потом мы погуляли. Так что у нас продолжается такая традиция прогулок, будем ездить. Сейчас будем выяснять, когда там будет автобус ездить уже на наш пляж, который рядом, чтобы так далеко не ездить, потому что полчаса где-то ехать, это не самый близкий, так сказать, вариант пляжа для нас. Но было интересно посмотреть новый город, вам показать, потому что, север Испании настолько разный, настолько интересный, что, не знаю, мне кажется, его показывать, не перепоказывать. Вот. Так что на этом я попрощаюсь. Всем спасибо за просмотр. Не забудьте подписываться на канал. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.